Как справиться с стрессом, чтобы привести сбалансированный образ жизни? Управление стрессом – это то, как вы контролируете свой образ жизни, мысли, эмоции и такт, в котором вы решаете проблемы и восстанавливаете контроль. Давайте посмотрим несколько лучших ключей к хорошему управлению стрессом, которые могут создать эмоциональную силу и принять позитивный взгляд. Почему важно управлять стрессом? Высокий уровень стресса может поставить под угрозу все ваше благополучие, которое может нанести ущерб вашему эмоциональному равновесию, а также вашему физическому здоровью. Это сужает вашу способность ясно мыслить, эффективно функционировать и наслаждаться жизнью. Эффективное управление стрессом помогает вам выйти из стрессового стресса в вашей жизни и расширяет ваши шансы быть счастливее, здоровее и продуктивнее. Конечной целью является сбалансированный образ жизни, со временем для работы, отношений, отдыха и веселья. Приходите экспериментировать и узнайте, как Self-Help работает лучше всего для вас в управлении стрессом. Сначала узнайте, что делает вашу жизнь такой напряженной. Идентификация источников стресса в вашей жизни является первым шагом в борьбе с вашим стрессом. Они могут быть смена рабочих мест, развод, сроки работы, цели и так далее. У всех нас есть ответственность за ту роль, которую мы играем в нашей жизни. Пока вы не примете ответственность, ваш уровень стресса останется вне вашего контроля. Начните записывать список стрессоров в своей жизни и то, как вы с ними справляетесь. Следите за своим ежедневным журналом, вы начнете видеть эффективный способ справиться со стрессом. Не сосредотачивайтесь на вещах, которые вы не можете изменить, например, на поведении других людей. Постарайтесь сосредоточиться на вещах, которые вы контролируете, и реагировать соответствующим образом. Ищите положительное в жизни. Позвольте уйти от стресса, записав свои чувства в дневнике или стихотворении, которые могут творить чудеса. Мы знаем, что некоторые стрессоры предсказуемы. Обработка таких предсказуемых стрессоров может либо изменить ситуацию, либо изменить вашу реакцию. Вы можете выбрать принять, адаптировать, изменить или избежать таких предсказуемых стрессоров. Принимая на себя больше, чем вы можете справиться, вы можете наверняка вернуться на вас и, следовательно, всякий раз, когда это возможно, скажите «нет», чтобы взять слишком много нагрузки. Избегать людей, которые вызывают стресс в своей жизни или прекращение отношений, было бы лучшим вариантом для борьбы со стрессом. Избегайте делать вещи, которые вызывают стресс, и пытаться найти альтернативу, например, ходить в магазин можно заменить на онлайн-покупки. Если что-то или кто-то вас беспокоит, будьте более настойчивы и сообщайте свои проблемы открытым и вежливым способом. Если вы ожидаете изменения в поведении, будьте готовы пойти на компромисс. Изменение ваших ожиданий и отношения может привести к позитивным изменениям в стрессовых ситуациях. Изучение ваших ошибок – величайший урок природы. Попытайтесь рассмотреть стрессовые ситуации с более позитивной точки зрения. Проверьте себя, действительно ли стоит расстраиваться. Если ответ отрицательный, сосредоточьте свое время и энергию на другом месте конструктивно. Прекратите настраивать себя для отказа, требуя совершенства. Установите разумные стандарты для себя и других, подкорректируйте свои стандарты и научитесь быть хорошо. Принятие определенных неизбежных ситуаций – лучший способ справиться со стрессом. Примите то, что вы не можете изменить или предотвратить, как смерть близкого человека, серьезная болезнь, стихийные бедствия и так далее. Когда вы сталкиваетесь с проблемами, посмотрите на них как на возможности личного роста. Попробуйте эти увлечения и занятия, когда стресс. Физическая активность – это огромное средство для снятия стресса. Надень музыку и потанцевать. Возьмите свою собаку на прогулку. Прогулка или цикл в продуктовый магазин.
Используйте лестницу дома или работы, а не лифт. Припаркуйте свой автомобиль в самом дальнем месте на участке и пройдете остаток пути. Соединитесь с партнером по упражнениям и поощряйте друг друга, когда вы работаете. Помогите своему супругу регулярно выполнять обязанности. Направляйте своих детей с домашним заданием. Воспроизведение видеоигр с вашими детьми. Идите на долгий путь со своим лучшим приятелем. Включите ходьбу, бег, плавание, рыбалку, танцы, езда на велосипеде, аэробику и так далее в зависимости от того, что вам нравится. Прогуляйтесь с природой и наслаждайтесь солнечным светом, падающим на вас, наслаждайтесь бризом, наслаждайтесь гармонией с природой. Неудивительно, что природа по-прежнему оказывает успокаивающее воздействие на наше тело и ум. Даже 5 минут на балконе или террасе могут омолаживаться. Садоводство – проверенный метод снятия стресса. Уровень беспокойства снижался в некоторой степени у людей с мягким стрессом, когда они жевали резину, и уровень их активности был также выше, чем у нейчерс. Потратьте время, чтобы удалить беспорядок, переходить из комнаты в комнату и привести в порядок различные области деятельности, что само по себе может быть напряжением. Идея затухания заключается в том, что когда вы устраняете то, что на самом деле не имеет значения, вы создаете пространство для вещей, которые имеют значение, и ваша повседневная жизнь будет намного более гладкой. Сенсорная база с людьми. Записывать свою маму и слышать ее голос так же хорошо, как обнять для снятия стресса. Позвоните своему близкому приятелю, проводите качественное время с человеком, который заставляет вас чувствовать себя в безопасности. Это естественный стресс-питчер природы, чтобы весело провести время с членами семьи и друзьями. Сделайте некоторые конструктивные действия с друзьями, которые помогают нам расслабиться. Мы часто смеемся над ними, что является отличным стрессом. Выполняя такие действия, как добровольчество или работа в сообществе, более устойчивый и счастливый вы чувствуете. Планируйте и планируйте еженедельный ужин. Встречайте новых людей, взяв класс или присоединившись к клубу. Благодать простого прикосновения может быть успокаивающим бальзамом. Когда вы переполнены неприятностями, обнимайте любимого человека и держитесь крепко. Почувствуйте, что их теплая энергия растопила ваши тревоги. Позвольте вашему питомцу прижаться рядом с вами и спокойно спать. Положите голову на плечо друга. В речи нет необходимости, держит желаемую руку, говорит все. Сделайте время для развлечения и отдыха. Отложите свободное время. Включите отдых в свой ежедневный график. Не допускайте посягательств на другие обязательства. Это ваше время, чтобы отдохнуть от всех обязанностей и зарядить батареи. Делайте то, что вам нравится каждый день. Сделайте время для досуга, который принесет вам радость, будь то изумление, игра на фортепиано или работа на вашем велосипеде. Сохраняйте чувство юмора. Это включает в себя способность смеяться над собой. Акт смеха помогает вашему телу бороться со стрессом несколькими способами. Наблюдайте за смешным фильмом с близкими друзьями и смехом вслух или смотрите комедию в стиле станд-ап или любую анимацию для детей, чтобы снять стресс. Подумайте о том, чтобы заняться релаксационной практикой, такой как йога, медитация и глубокое дыхание, активировать реакцию расслабления тела, и ваши стрессовые уровни уменьшатся, и ваш ум и тело станут спокойными и сосредоточенными. Практикуйте его каждый день, чтобы достичь внутреннего мира, который является психическим состоянием без стресса. Потратьте время на изучение нового языка или нового вида спорта, помогаете укреплять уверенность. Это поможет вам справиться со стрессом. Думая о любимой песне и проводя минуту или два, напевая несколько стихов, можно некоторое время остановить цикл стресса. Уминг помогает расслабить напряженные мышцы, блокирует мысли, мчащиеся вокруг наших голов,
и мы дышим более глубоко и спокойно. Акт взрыва шара делает две важные вещи для снятия стресса. Он заставляет вас дышать глубже, потому что вы должны использовать свою диафрагму, и это заставляет вас дышать медленнее. Обе эти вещи активируют нашу парасимпатическую нервную систему, которая снижает сердечный ритм и расслабляет мышцы. Тайм-менеджмент. Плохое управление временем может вызвать большой стресс. Не перегружайте себя. Избегайте планировать вещи друг против друга или пытаться вписаться в один день. Слишком часто мы недооцениваем, как долго это будет продолжаться. Приоритет задач. Составьте список задач, которые вы должны выполнить, и решайте их в порядке важности. Сначала используйте пункты с приоритетным приоритетом. Если у вас есть что-то особенно неприятное или стрессовое, сделайте это раньше. В результате остаток дня будет более приятным. Перерыв проектов на небольшие шаги. Если большой проект кажется подавляющим, сделайте поэтапный план. Сосредоточьтесь на одном управляемом шаге за раз, а не на всех сразу. Делегировать ответственность. Вам не нужно делать все это самостоятельно, будь то дома, в школе или на работе. Если другие люди могут позаботиться о задаче, почему бы не позволить им? Не пытайтесь контролировать или контролировать каждый маленький шаг. В этом процессе вы избавитесь от ненужного стресса. Не тратьте это время на планирование завтрашнего дня или на выполнение обязанностей, которые вы не получили в течение дня. Помните, что вам нужно время, чтобы зарядиться энергией. Ударьте баланс со здоровым образом жизни. Ешьте здоровую диету. Хорошо питающееся тело лучше подготовлено к стрессу. Не пропускайте свой завтрак, и держите свою энергию, и ваш ум очищается сбалансированными, питательными приемами пищи в течение дня. Уменьшая количество кофе, безалкогольных напитков, шоколада и сахарных закусок в вашем рационе, вы почувствуете себя более расслабленным, и вы лучше спать. Избегайте употребления алкоголя, сигарет и наркотиков для легкого побега, но облегчение является лишь временным. С трудом справляйтесь с проблемами и с ясным умом. Адекватный сон подпитывает ваш ум, а также ваше тело. Чувство усталости увеличит ваш стресс, потому что это может заставить вас думать нерационально. Раздражение стресса. Гормоны, вырабатываемые в ответ на наш стресс, заставляют наше тело перегружаться в отношении сердечного ритма, дыхания и артериального давления, что приводит к истощению наших запасов минералов и витаминов. Разумеется, питательная поддержка важна для борьбы со стрессом и его воздействием на организм. Ешьте больше листовой зелени и других продуктов, богатых цинком и магнием, а также рыбу, орехи и семена, которые содержат омега-3 жирные кислоты. В-комплексные витамины также важны. Если вы не можете получить достаточное количество из них из пищи, подумайте о принятии дополнения. Есть определенные травы, которые особенно полезны в борьбе с стрессом. Как правило, такие как адаптогены, эти травы можно принимать в качестве добавок. Ашваганда, лакричник и мака – это несколько адаптогенов, которые вы можете регулярно принимать. Пейте много воды и едите маленькие, питательные закуски. Голод и обезвоживание, даже до того, как вы осознаете их, могут спровоцировать агрессивность и усугубить чувство беспокойства и стресса. Горсть грецких орехов ежедневно, около 18 половинок грецкого ореха, помогает снизить кровяное давление, которое может возникнуть в результате стресса. 40 грамм темного шоколада в день также улучшает обмен веществ и здоровые кишечные бактерии. Проверка на вашей позе. Люди, которые принимают более открытые, уверенные, мощные позы, обнаружили, что их уровни стресса уменьшились, даже если на несколько минут. Таким образом, поражая эти позы в зеркале перед вашей большой встречей, возможно, не так глупо, как они себя чувствуют. Держите голову и плечи вертикально и избегайте сутулости или падения.
Плохая поза может привести к мышечному напряжению, боли и усилению стресса. Всякий раз, когда вы чувствуете себя ошеломленным стрессом, практикуйте говорить медленнее, чем обычно. Вы обнаружите, что мыслите более четко и более разумно реагируете на стрессовые ситуации. Напряженные люди склонны говорить быстро и бездыханно, замедляя вашу речь. Вы также проявляете меньшее беспокойство и больше контролируете любую ситуацию. Праздники гаджетов. Зафиксируйте время, чтобы отключиться в течение часа или более каждый день или по крайней мере один раз в неделю. Вы будете удивлены, насколько хорошо эти небольшие перерывы снижают стресс. Выключите телефон на несколько часов. Отключение может помочь вам успокоить вас. Успокаивающие методы. Возьмите теплую ванну. Просто думать о теплой расслабляющей ванне, возможно, может снизить уровень стресса, поэтому представьте, что он может сделать в конце дня для вашего напряженного тела и разума. Чтобы получить глубокую мышечную релаксацию, храните температуру воды настолько высоко, насколько можете выдержать. Добавьте в ванну несколько солей и эпсома. Мягкая музыка, играющая в фоновом режиме или прослушивающая аудиокниги, может усилить эффект дестресса. Вы даже можете попробовать немного ароматерапии, смешав несколько капель эфирного масла лаванды или ромашки с солью, прежде чем добавлять ее в ванну. В качестве альтернативы вы можете использовать эфирное масло в свече или рассеивателе. Теплая ванна перед сном может даже помочь с хорошим ночным сном. С любовью вспоминайте самые приятные части вашего прошлого с друзьями и семьей, чтобы отвлечь ваши мысли от настоящих сомнений. Отпустите свои эмоции, и ваши отчаянные борются с вашими словами, от вашего тела до страницы. Пусть ваше письмо станет проводником вашего стресса.